Вот наш очередной объект. Здесь будет ламинат в елочку. От фирмы Granitex. Здесь, как всегда, перепад. Надо все это вытягивать. А здесь вот нормально. И эта комната тоже. Также перепад. Здесь уже нормально. Вот сейчас займемся этим, выравниваем полами. Сделали наливной пол. Вот начали собирать ламинат в елочку. И у многих возникает такая проблема, как когда ламинат начинает хрустеть. Вот ради испытания мы хотели попробовать, уже начали пробовать ламинат смазывать парафином. Именно вот эти торцы, где нет, именно вот такие вот торцы, где нет этого замка. В основном хруст происходит вот здесь вот, когда начинает играть. Сегодня соберем, а завтра посмотрим. Вот закончили укладку одной комнаты ламинат в елочку. Все стыки проходили вот свечки, обычная свечка. И вот даже видно здесь, вот на швах везде, это парафин свечки. Надеюсь, не будет скрипеть. Это завтра посмотрим.